Утренний воздух был прохладным и резким, из-за чего Сара крепче обхватила руками кружку с кофе, просто чтобы почувствовать его тепло. За кухонным окном деревья начинали краснеть, оранжевые и золотые листья цеплялись за ветки, пока ветер, наконец, не сорвал их. Сара медленно отхлебнула кофе, наблюдая за своим 5-летним сыном Джейком через стекло. Он стоял в конце подъездной дорожки, и его маленькая фигурка была почти скрыта за огромным рюкзаком. Его маленькие кроссовки шаркали по тротуару, когда он покачивался взад-вперед на каблуках в ожидании школьного автобуса. Она слегка улыбнулась. Он выглядел таким взрослым сейчас, когда настаивал на том, чтобы самому застегнуть молнию на куртке, хотя это и требовало от него 3 попыток. Затем она услышала отдаленный гул автобуса, приближающегося по улице. Все тело Джейка напряглось. Сара крепче сжала кружку с кофе. Все произошло быстро. Его плечи напряглись до ушей. Его пальцы впились в лямки рюкзака, словно он держался изо всех сил. Автобус, как обычно, заскрипел тормозами, двери с громким шипением распахнулись. И Джейк, ее милый, бесстрашный Джейк, вздрогнул. Не просто слегка подскочил, как при столкновении с машиной. Нет, это было другое. Все его тело дернулось назад, как будто его что-то ударило. Он опустил голову, обхватив себя руками, словно готовился к чему-то. К чему? У Сары перехватило дыхание. Но потом Джейк, как ни в чем не бывало, забрался в автобус и исчез за рядами запотевших окон. Автобус тронулся, а Сара осталась стоять, забыв о своем кофе. Ее сердце колотилось так, что она не могла этого понять. «Это ничего», — сказала она себе, — «просто волнение. Может быть, он нервничает из-за сегодняшней школы, но этот образ не выходил у нее из головы. То, как он напрягся, как будто боялся. Позже, в тот же день, когда Джейк вернулся домой, она опустилась на колени, обняла его и поцеловала в макушку. И тогда она почувствовала, как напряглось его маленькое тельце в ее объятиях. Раньше он таял в ее объятиях, обвивая руками ее шею, словно никогда не хотел отпускать. Теперь он стоял неподвижно, опустив руки по швам. Сара отстранилась, вглядываясь в его лицо. «Ты в порядке, милый?» Джейк быстро кивнул, стараясь не встречаться с ней взглядом. «Да», но его голос был тихим, слишком тихим. В ту ночь, уложив его спать, Сара стояла в коридоре, прислушиваясь к тихим звукам его дыхания. Она снова и снова прокручивала в голове этот момент, его дрожь, скованность, то, как он старался не смотреть на нее. Сара решила быть повнимательнее. Возможно, ей это показалось. Возможно, Джейку просто было холодно в то утро, или он испугался громкого шума. Но в глубине души она понимала, что это не так. Мать всегда все понимает. Так что на следующий день она наблюдала. Она стояла у окна, притворяясь, что вытирает прилавок, но на самом деле не сводила глаз с Джейка, пока он ждал автобус. Произошло то же самое. В тот момент, когда большой желтый автобус завернул за угол, его маленькие плечики ссутулились, а пальцы вцепились в лямки рюкзака так, что побелели костяшки пальцев. Когда двери открылись, он сделал крошечный шажок назад, прежде чем забраться внутрь. У нее скрутило живот.
На следующий день после этого она заметила кое-что новое. Ногти Джейка, они были обгрызены до мяса, кожа вокруг них красная и ободранная. Он не делал этого с 3-летнего возраста. Затем, посреди ночи, она проснулась от тихого плача. И она бросилась в комнату Джейка и увидела, что он стоит рядом со своей кроватью. Его пижамные штаны промокли насквозь, лицо сморщилось от стыда. «Прости, мамочка», — прошептал он дрожащим голосом. Сердце Сары было разбито. Он не мочился в постель больше года. Она вымыла его, сменила простыни и держала на руках, пока он снова не заснул. Но она совсем не спала. Она просто лежала, уставившись в потолок, и ее мысли метались. На следующее утро она старалась вести себя непринужденно. Она приготовила любимый завтрак Джейка — блинчики со смайликами из черники, и села рядом с ним за стол. «Привет, Джейки», — сказала она непринужденным голосом. «Тебе нравится ездить на школьном автобусе?» Джейк застыл, его маленькая вилка зависла над тарелкой. Он уставился на свои блинчики так, словно они были самым интересным блюдом на свете. «Это громко», — пробормотал он наконец. Сара подождала, но он больше ничего не сказал. Она протянула руку, чтобы пригладить его волосы, но он вздрогнул, совсем чуть-чуть, прежде чем заставил себя сидеть неподвижно. В груди у нее все сжалось. Она хотела спросить больше, потребовать ответов, но она заметила, как задрожала его нижняя губа. Поэтому она просто поцеловала его в лоб и сказала: «Хорошо, приятель». Но она не сдавалась. Позже в тот же день у нее зазвонил телефон. Это была учительница Джейка, мисс Альварес. «Привет, Сара», — сказала она добрым, но обеспокоенным голосом. «Я хотела узнать о Джейке. Он был очень молчалив в последнее время». Сара крепче сжала телефон. Как это тихо. Мисс Альварес сказала, что раньше он любил показывать и рассказывать. Он без умолку рассказывал о своих игрушечных динозаврах или жуках, которых находил на улице. Но теперь, когда я обращаюсь к нему, он только качает головой. Иногда он даже не поднимает руку. У Сары пересохло в горле. К нему кто-нибудь приставал? Мисс Альварес сказала, что я этого не видела, но я буду внимательно следить. Когда они повесили трубки, Сара села за кухонный стол, ее руки тряслись. Это был не просто плохой день. Это была закономерность. И она собиралась выяснить, почему. Сара снова не могла уснуть. Каждый раз, когда она закрывала глаза, она видела, как напрягается маленькое тельце Джейка, когда подъезжает автобус, его обкусанные ногти, его тихий голос, когда она спрашивала о школе. Ей нужно было знать, что происходит. В то утро она приняла решение. «Джейки», — сказала она, помогая ему обуться, — «мама сегодня немного задержится на работе, хорошо?» Джейк просто кивнул. Опустив глаза в пол, он не спросил, почему. В последнее время он не задавал много вопросов. У Сары дрожали руки, когда она собирала ему ланч. На автобусной остановке она, как обычно, поцеловала его на прощание и помахала рукой, когда он садился в автобус. Но как только автобус тронулся, она побежала к своей машине. Ее сердце бешено колотилось, когда она следовала за большим желтым автобусом.
Она никогда раньше не делала ничего подобного. Не слишком ли бурно она реагирует? Что, если это ничего не значит? Затем автобус сделал вторую остановку. Сара съехала на обочину, наблюдая за происходящим через лобовое стекло. Окна были запотевшими, но она могла разглядеть силуэты детей, двигавшихся внутри. И тут она увидела Джейка. Ее любимый мальчик прижался к окну, стараясь казаться как можно меньше. Мальчик гораздо крупнее, лет 8-9, склонился над ним и что-то говорил, но Сара не могла расслышать, что именно. У Сары перехватило дыхание. И тут это произошло. Парень постарше схватил Джейка за руку и сильно дернул, вывернув ее так, что у Сары скрутило живот. Лицо Джейка исказилось от боли, но он не издал ни звука. Он не стал звать на помощь, просто сидел и терпел. Водитель автобуса продолжал вести машину, ничего не замечая. Руки Сары так крепко стиснули руль, что побелели костяшки пальцев. Горячие слезы обожгли ей глаза, но она сморгнула их. Ей нужно было увидеть, нужно было знать, насколько все плохо. На следующей остановке мальчик постарше толкнул Джейка, когда тот шел по проходу. Джейк споткнулся, но удержался и поспешил покинуть автобус, словно не мог убежать достаточно быстро. Сара, застыв, сидела в машине и смотрела, как ее маленький сын, опустив голову, идет в школу. Все ее тело дрожало, но не от страха, а от жгучего гнева. Это не просто дети были детьми. Это не было подразниванием. Это был ее сын, которому причинили боль. Она дождалась, пока автобус отъедет, а затем трясущимися пальцами достала телефон. Сегодня она не собиралась на работу. Она собиралась в кабинет директора. Никто не собирался причинять боль ее сыну и оставаться безнаказанным. Сара не стала утруждать себя регистрацией на стойке регистрации. Она прошла мимо школьного секретаря, громко стуча каблуками по кафельному полу, и направилась в кабинет директора Митчелла. «Миссис Уилкинс», — окликнула ее секретарша, — «у вас назначена встреча». Но Сара уже открывала дверь кабинета директора. Директор Митчелл, вздрогнув, подняла глаза от своих бумаг. Прежде чем она смогла заговорить, голос Сары прозвучал отрывисто, дрожащим, но твердым голосом. «Моему сыну каждый божий день причиняют боль в этом автобусе». Слова повисли в воздухе. Руки Сары дрожали, дыхание участилось. Она не планировала, что скажет. Но раз уж начала, то не могла остановиться. Сегодня я шла за автобусом и увидела, как мальчик постарше схватил Джейка за руку и вывернул ее. Я видела, как он толкнул моего сына. Это не в первый раз. Джейк вздрагивает, когда подъезжает автобус. Он снова мочится в постель. Он не хочет говорить о школе. Ее голос дрогнул. «Что-то происходит, и мне нужна ваша помощь». Удивление на лице директора Митчелл сменилось озабоченностью. Она быстро встала. «Миссис Уилкинс, пожалуйста, присядьте. Мы немедленно разберемся с этим». 2 часа спустя Сара сидела в маленькой комнате с директором Митчеллом и заместителем директора Харрисом, просматривая на ноутбуке зернистые записи с камер наблюдения в автобусе. Это было ясно, как божий день. Мальчик по имени Дерек
третьеклассник, ущипнул Джейка за руку, когда водитель автобуса отвернулся. Дерек вырвал у Джейка рюкзак и засмеялся, когда Джейк попытался дотянуться до него. Хуже всего было то, что Дерек наклонился к самому уху Джейка и прошептал что-то, отчего тот побледнел от страха. У Сары скрутило живот, что он ему говорит. Директор Митчелл поставил видео на паузу. «Нам нужно спросить Джейка, но сначала мы вызовем родителей Дерека, чтобы обсудить это». Родители Дерека приехали сердитые. «Это смешно», — сказал отец Дерека, скрестив руки на груди. «Дети дразнят друг друга. Это нормально». Руки Сары сжались в кулаки. «Это не поддразнивание, это травля. Ваш сын обижает моего». Мать Дерека усмехнулась. «Откуда нам знать, что ваш ребенок не преувеличивает? Мальчики иногда ведут себя грубо». Директор Митчелл поднял руку. «У нас есть видеодоказательства, мистер и миссис Картер». Дерек физически и эмоционально домогался Джейка. «Это не игра, Раф, это неприемлемо». В классе воцарилась тишина. Дерек, сидевший между родителями, уставился в пол. После долгого обсуждения в школе решили, что Дерека не будут водить на автобусе в течение 2 недель. Ему также придется извиниться перед Джейком и посещать консультации психолога. Саре этого было мало, но это было только начало. Той ночью Сара сидела на кровати Джейка, проводя пальцами по его мягким волосам. «Джейки», — мягко сказала она, — «почему ты не рассказал мне о Дереке?» Нижняя губа Джейка задрожала, он весь сжался. Его голос был таким тихим, что Саре пришлось наклониться поближе, чтобы расслышать. Он сказал, что причинит тебе боль, если я расскажу». Сердце Сары разбилось. Она притянула Джейка к себе и крепко прижала к себе, но чувствовала, как быстро бьется его маленькое сердечко рядом с ее собственным. Слезы текли по ее лицу, капая ему на волосы. «Никто никогда больше не причинит тебе боли», — яростно прошептала она. «И мне тоже никто не причинит боли, обещаю». Джейк прижался к ней, вцепившись маленькими пальчиками в ее рубашку, словно боялся, что она может исчезнуть. Школа не теряла времени даром. На следующее утро в рюкзаках каждого ученика появились ярко-желтые объявления с разъяснениями о новой системе Бадди. Детей постарше посадили отдельно от младших, чтобы все чувствовали себя в автобусе в безопасности. Сара наблюдала, как Джейка посадили рядом с Мией, доброй четвероклассницей, которая во время поездки показала ему, как делать лягушек оригами. 2-недельное отстранение Дерека от поездок на автобусе превратилось в месяц после того, как все больше детей поделились своими историями. Его родители, больше не защищаясь, сидели с каменными лицами в кабинете директора, обсуждая вопрос о переводе его в другую школу. Саре стало почти жаль их, пока она не вспомнила дрожащий голос Джейка, говорившего: «Он сказал, что причинит тебе боль». Дома все постепенно менялось. Детский терапевт дал Джейку инструменты, дыхательные упражнения, когда ему становилось страшно, и слова, которые он мог использовать, если кто-то беспокоил его. По-прежнему случались плохие ночи, когда Сара просыпалась от плача. По утрам она по-прежнему находила обглоданные ногти на простынях Джейка. Но свадьба прекратилась первой. Затем кошмары стали реже. Однажды свежим утром во вторник, 6 недель спустя,
Сара стояла на автобусной остановке, держа Джейка за руку. Знакомый гул желтого автобуса эхом разносился по улице. Она почувствовала, как на секунду напряглись пальцы Джейка в ее руке, прежде чем сделать глубокий вдох, как учил его психотерапевт. «Ты справишься, приятель», — прошептала Сара, сжимая его руку. Джейк расправил свои маленькие плечи. Когда двери автобуса с шипением открылись, он даже не вздрогнул. Он повернулся к Саре с редкозубой улыбкой. Всего за 3 дня до этого у него выпал первый зуб. Он быстро обнял ее и взбежал по ступенькам. В окно она увидела, как он дал 5 Мии, прежде чем плюхнуться на их общее сиденье. Когда автобус тронулся, Джейк прижал ладонь к стеклу и отчаянно махал, пока Сара не скрылась из виду. Напряжение в груди Сары наконец отпустило. Если вам понравился этот сюжет, не забудьте поднять большой палец вверх и нажать на кнопку подписки. И дайте нам знать в комментариях, из какой точки мира вы смотрите сериал. Мы рады всем вам. Спасибо за просмотр.